чем плюс выбора ремонтной компании с технадзором? Осуществляя технический надзор наших объектов, мы исключили на 99% переделки разных видов работ. Второе. Попадаются такие объекты, где невозможно что-то обычным людям, строителям предпринять. Он всегда находит хороший материал, технические решения, правильную проектировку тех или иных сложных задач. И для заказчика это очень важно. Также технадзор обучает специалистов нашей компании, повышая их квалификацию.